Последняя вишня висела в саду, упрямо висела у всех на виду. Ребята по саду гуляли втроем, давайте, друзья, эту вишню сорвем. Самую позднюю вишню упрямую, самую сочную, вкусную, самую. Вишню последнюю в этом саду, и вишню последнюю в этом году. Один протянул к себе ветку рукой, «Моя эта вишня», — ответил другой. А третий сказал, «Не спешите, друзья, давно собираюсь сорвать ее я. Самую позднюю вишню упрямую, самую сочную, вкусную, самую вишню последнюю в этом году, вишню последнюю в этом саду». Веселый скворец пролетал через сад, помочь бесконечному спору он рад. Склевал эту вишню веселый скворец, и вишни не стало, и спору конец.